Теперь моя очередь. Дорогие разрушители легенд, нам с бабушкой понравилась серия про чихание. Но как чихать, чтобы не распространять микробов? С уважением, Томас. Мы можем это проверить? Конечно, можем. Мы протестируем способы чихания, останавливающие распространение микробов и бактерий. С помощью вот этого измерителя расстояния. А мы с Джейми будем стоять в белых комбинезонах в его нижней точке и чихать. А во рту у нас, как и в прошлый раз, будет окрашенная жидкость. Мы испробуем разные способы предотвращения распространения микробов. Прикрывая рот ладонью, второе чихание в локоть, и в третье то, что должно быть у каждого джентльмена. Потом мы посмотрим на свои костюмы и на пол и решим, какой метод самый эффективный. И первый подвергается испытанию способ прикрывания рта ладонью. Прикрывание рта при чихании — это будет вроде шоу ужасов. Как считаешь? Теперь надо сделать глоток. Чихнул один раз. Сейчас чихну еще. В каждом случае они будут чихать по 3 раза. Страсть какая, я похож на вампира. Лицо Адама все в краске. Но этот холст повествует нам о реалиях. Я вижу пятна в 2 метрах от этого места. Вода прямо рвалась наружу. Здесь много следов. Значит, прикрывание рта рукой отпадает. Согласен. Это малоэффективный способ. Даже держа ладонь прямо у себя перед ртом, Адам не смог сдержать этот чих. Мне кажется, прикрывать рот ладошкой при чихании — это лишь жест вежливости по отношению к окружающим, чтобы твои микробы на них не попали. Но, насколько я вижу, происходит обратное. На мне никаких красных пятен. Зато вокруг меня их море. Будь я в подземке, я бы был тифозной Мэри. Честное слово. Прикрывание рта ладонью не помогает. Может, локоть будет эффективнее? Это узнает Джейми, а чихать он будет зеленым цветом. А теперь мы ждем, когда Джейми захочет чихнуть. Реснички его эпителия раздражаются слишком медленно. И когда набирается слюна... Один раз чихнул, осталось 2. Мне это начинает нравиться. 3 чиха! Класс! 3 чиха, и результаты впечатляют. Я вижу только 2 капли. Одна у тебя на ботинке. Давай посмотрим на твой локоть. Они почти все на тебе. Причем на руке, а не на ладони. Поэтому я их не распространяю. Да, эффективный способ. Чихание в локоть — очень эффективный способ. При этом микробы не разлетаются в разные стороны. Но, может, банальный носовой платок все-таки лучше? Теперь снова очередь Адама. Это его последнее испытание, и он чихает синим цветом. Приступим. Ну, что мы имеем? Я вижу вот здесь одно совсем крохотное синее пятнышко. Кажется, победитель — носовой платок. Но я вижу пятно на носовом платке. Оно прошло через оба слоя. И, наверное, попало мне на руки. А я через рукопожатие передам микробы другому человеку. И он заболеет.
Чих просочился через носовой платок, и микробы попали на руку Адама. Этот способ не защищает, но это еще не самое страшное. Я хочу сказать о платке следующее. Представьте, вы чихаете в него целый день и все время кладете его в свой карман. Потом вы достаете из кармана мелочь и даете ее другим людям. Даете им свою ручку, свой телефон, сами говорите по телефону. В общем, вы распространяете микробы. Это просто какая-то чашка Петри для выращивания бактерий. Хотя брызги не разлетелись, их попадание на руку говорит об неэффективности этого способа. Какой метод ты используешь во время надвигающейся эпидемии гриппа? Ладонь, локоть или носовой платок? Я за локоть. Полностью согласен. Это локоть. Теперь ты это знаешь. Разрушители легенд. Разрушители легенд.